Но я вообще считаю, что больше шансов стать главным помощником у женщины для женщины депутата, а у мужчины для мужчины депутата. Как ни крути, когда ты парень, то тебе проще все-таки работать с представителем мужского пола. Есть какие-то нюансы, которые ты никогда с женщиной не сможешь обсудить. И, соответственно, наоборот. Но это мое наблюдение. Действовать по ситуации нужно всегда. Надо знать главную цель, главный путь. И будет цель, а путь, он как-то может меняться, но это не глобально, не страшно, и в любом случае все будет получаться как надо. Но я приветствую любые безумные поступки. Если у кого-то что-то вдруг под вопросом, то иногда можно прислушаться где-то больше к интуиции и сердцу, чем к рацию. Если брать, допустим, какой-то студенческий средств, то вот у меня были стажеры, девушки, они всегда серьезнее в сто раз, но менее дисциплинированные. Мальчики дисциплинированнее, но где-то еще не совсем состоялись в плане внутреннего мужского стержня. Надо понимать, что зачастую не получается с кресла помощника сесть в кресло депутата. Надо сделать какой-то перерыв, сделать что-то большее для своего развития, для своего статуса, для своей карьеры, чтобы потом войти в парламент красиво и однозначно.